Жил-был на свете добрый крот. И тут собрался он поход. Взял с собой батон, надел сапоги и отправился в лес. Три батона. Взял с собой три батона и отправился в лес. В лесу на еле он встретил сову, которая ему преградила путь и сказала: пока зелье мне не раздобудешь, дальше не пройдешь. Опечалился крот, сел на камушек, стал плакать. Тут Баба-Яга на метле подлетает. Тут летит Баба-Яга на метле. И говорит, что плачешь? С бородой. И говорит, что пригорюнился, против? Он как увидел. Да вот, сова меня дальше не пропускает, зелье требует. Ой, так это не беда, сейчас сварим. Взяла бабуся 7 лепестков роз. Нет, ну еще раз будет 7 лепестков, 7 поганок. И 3 лепестка ромашки. Сварила зелье. На, держи, кротик, теперь она тебя пропустит. Крот обрадовался, обнял добрую бабушку, отнес зелье сове, и она его пропустила. Вот и сказочный конец, а кто слушал, молодец.